Le locatif singulier, sixième partie, c'est le sujet de cette nouvelle leçon. Давайте начнем. Particularité, les masculins en OU accentué. Un certain nombre de masculins, souvent d'une syllabe, forment le locatif en OU toujours accentué. Voici une liste non exhaustive de ces masculins. Sat, le jardin. Lies, la forêt. Krym, la Crimée. Снег, la neige. Шкаф, l'armoire. Аэропорт, l'aéroport. Пол, le parterre dans une maison. Берег, la rive. Что это? Это сад. Где они работают? Они работают в саду. Они работают в саду. Что это? Это лес. Где они гуляют? Они гуляют в лесу. Они гуляют в лесу. Что это? Это Крым. Где она? Она в Крыму. Она в Крыму. Что это? Это снег. Где они играют? Они играют в снегу. Они играют в снегу. Что это? Это шкаф. Где одежда? Одежда в шкафу. Одежда в шкафу. Les vêtements sont dans l'armoire. Вот аэропорт. Женщина в аэропорту. Женщина в аэропорту. Вот пол. Мать и ребенок на полу. Мать и ребенок на полу. Вот река. Деревья на берегу реки. Деревья на берегу реки. Les arbres sont sur la rive de la rivière. Осторожно, attention. Notez que les noms masculins qui ont le locatif en ou prennent la désinence yé lorsqu'ils seront utilisés pour désigner l'objet de la pensée. Voici quelques exemples. Хризантемы в саду. Хризантемы в саду. Она мечтает
А саде. Она мечтает о саде. Деревья. В лесу. Деревья в лесу. Медведь думает о лесе. Медведь думает о лесе. Lorsqu'un substantif masculin a la particularité de former son locatif en ou, mais qu'il se termine par i краткое, sa terminaison au locatif sera en you afin de garder le son mouillé du yod. Rai, le paradis, devient vrayu, au paradis. Krai, le bord, devient nakrayu, au bord. En résumé, certains masculins forment leur locatif en ou, you, toujours accentué. Ils prennent néanmoins la désinence ie, comme tous les autres non masculins, lorsqu'ils sont utilisés pour désigner l'objet de la pensée ou de l'énoncé. На сегодня это все. До свидания.